Меня зовут Андрей, я военнослужащий одной из десантно-штурмовых бригад. Ранение получил в конце июля 2023 года на Купинском направлении. Это была реактивная система залпового огня Ураган, кассетные боеприпасы. Прилетела, как говорится, быстро и сразу выбила глаз, там повреждение плеча, лопатки, но основное повреждение это было спинного моза на уровне. Т3 Т4. Вначале лежал, вообще не мог не встать, не как говорить не передвигаться, ни, вообще не чувствовал ни ног, ничего. Потом, со временем, как бы сказать прохождение реабилитации постепенно по чуть-чуть укреплялось. Мышцы там и все, но все остальное ноги, там руки укреплялись. Потом, как попал сюда в западный реабилитационный спортивный центр, что улучшения стали намного лучше, укрепились сильнее мышцы спины, то есть стал более лучше держать баланс, появилась лучшая чувствительность ног, то есть чувствительность не было вообще. А так появилась чувствительность лучшая ног, особенно с нижней стороны, и чувствительность стала опускаться ниже от уровня травмы, то есть от грудного отдела и ниже туда. Ну, надеюсь, со временем, как бы сказать, ноги начнут ходить, они а точнее начнут ходить, Ну, а так, взагалі, по поводу реабілітації, можу сказать, що очень хорошо і качественно проводяться различные мероприятия касающиеся реабілітаційних тех вопросів. Тобто, качественний спеціаліст, оборудовання, це да вообще очень замечательный вид. Добрий день. Я Олександр, фізичний терапевт. До нас в центр потрапив Андрій, військовослужбовець з травмою спинного мозку на рівні Т3-Т4. Ми поставили з Андрієм реабілітаційні цілі у вдосконаленні постави, сили та витривалості. А також ми пропрацьовували його мобільність в соціумі. В нашій міждисциплінарній команді вдалося досягнути всіх поставлених цілей разом з Андрієм. Ми задоволені нашим процесом. Всім дякую, хто долучився до цього. Ми будемо далі працювати. Благодарю клинику Айлас за возможность прохождения реабилитации в данном центре.